Привет, друзья! Сегодня готовлю сочный шашлык по грузинскому рецепту. Мясо, как видите, я уже нарезал. Вот такая форма. Широкие, большие куски, но вместе с тем не сильно толстые. Это обеспечит идеальную степень прожарки. Как вам всем известно, свинину надо жарить полностью, она не должна оставаться полусырой. А именно вот такая форма нарезки, она позволит быстро пожарить мясо, при этом оно не пересохнет и останется сочным. Для маринада нам понадобится 2 чайных ложки соли, чайная ложка свежемолотого перца, чайная ложка свежемолотого кориандра и 2 чайных ложки хмели сунели. Ведь рецепт у нас сегодня грузинский, поэтому без этой специи никак не обойтись. Ну а чтобы специи раскрылись, добавлю примерно миллилитров 100 масла. И все хорошо перемешаю. Отставляю маринад в сторону и займусь луком. На это количество мяса мне понадобится 5-6 головок лука. 4 я нарежу. А из 2 оставшихся луковиц я выжму сок. Вот мы и приблизились, пожалуй, к самому основному. В этом рецепте очень важна поэтапность заправки мяса. В первую очередь я отправляю сюда луковый сок. Дальше мы будем добавлять маринад подготовленный, а уже в самом конце я добавлю лук. Теперь можно отправлять основной маринад. Все хорошо перемешаю и выливаю это прямо сверху. Обратите внимание, друзья, сок практически впитался. Немного там осталось, но пока он еще постоит, мясо его полностью впитает. Это очень хорошо. То есть, если даже где-то вы сомневаетесь, что там не домыли мясо, луковый сок, он в принципе это природный антисептик и сделает свое дело. Все, теперь сверху отправляем лучок. От души его пожму. И вновь все перемешаю. Маринад наш готов, друзья. Сразу хочу сказать, что этот способ это один из быстрых способов маринования шашлыка. То есть замариновали, накрыли крышкой, отправили в холодильник и примерно через 2 часа этого вполне достаточно. Он уже будет готов. Можно разжигать мангал и отправляться жарить шашлык. И, конечно, если вы хотите, вы можете замариновать и оставить на ночь, но дольше, там, на сутки, например, многие любят делать на сутки. Этого я делать не рекомендую, так как у нас здесь луковый сок. А при длительном хранении он может дать мясу горечь, что, согласитесь, не есть хорошо. В общем, как я и сказал, отправляю мясо в холодильник, а тем временем займусь гарниром. Баклажаны и болгарский перец я буду запекать целиком, а вот кабачки мне придется нарезать. Далее перекладываю в обычный пакет. Надеюсь, все у меня сюда поместится. В принципе, должно поместиться. Все влезло. Здорово. Отправлю сюда чайную ложку свежемолотого перца. Пару хороших щепоток соли. Прям даже можно не пару, а 3. Готово. И миллилитров 50 растительного масла. Теперь все надо аккуратно перемешать и распределить специи, соли, масло полностью по кабачкам. Все хорошо перемешали, можно продолжать. Картофель я нарезаю достаточно крупно. Ну, вы можете, конечно, нарезать так, как вам удобно. Готовить я буду в казане, поэтому чем крупнее кусочки, тем вкуснее картофан. Все готово. Можно приступать непосредственно к процессу приготовления, а мясо за это время постоит и хорошо промаринуется. Погнали. Ну что, разжигаю печь под казаном, костер горит. Теперь разожгу угли. Отлично, пусть разгорается. Теперь выливаю в казан необходимое количество масла. И подождем, пока оно нагреется. Пока разгорается уголь и нагревается масло, я одену овощи на шампура. Как раз все подготовлю. Баклажаны готовы. Теперь болгарский перец беру. Шампур пошире. И также одеваю. Через один зеленый, красный.
чтобы было красиво. Ну, кабачки я, наверное, буду запекать в решетке. Не буду подевать их на шампура, потому что они имеют свойство лопаться. Смазано у нас все маслом, поэтому дополнительно решетку я маслом не обрабатываю. Все, проверяем угли, смотрим, что там у нас с маслом, и двигаемся дальше. Масло уже разогрелось. Сейчас я немного смажу поверхность казана. Ах ты, переборщил. Ну ничего, бывает. Все, и теперь можно отправлять сюда картошку. Картошки у меня много, поэтому, наверное, готовить я буду в 2 этапа. Так она быстрее и равномернее приготовится. Отлично. Ох, жар достаточный. Все, можно уже ставить. Так, это я сделаю под решетку. В первую очередь поставим ее. Вот так, отлично. И следом отправлю баклажаны и болгарский перец. Баклажанчики в серединку. Они жарятся подольше, поэтому жара им надо побольше. Перчик будет быстро готов. Ну что, первый этап пройден. Перец болгарский уже готов. Его мы точно снимаем. Кабачки потемнели, темно-коричневый цвет. Сигнализирует нам о том, что все, пора снимать, шеф. Это с этой стороны чуть-чуть посветлее, но все равно они уже пропеклись, уже можно их снимать. А баклажаны снимем в последнюю очередь. Сейчас я один раз еще их переверну. Вот так. Пока мы все это снимем, они тоже будут готовы. Снимаем перчик прямо сюда. Вот так, в пакете. И дадим ему еще немного пропариться. Потом шкурка очень легко снимется. Опа. Все, баклажаны тоже уже готовы. Сейчас они немного подостынут. И можно будет уже их почистить. Они мягенькие. Все просто отлично. Пока я занимался мангалом, картошка как следует зарумянилась. Смотрите, какая красота. Все, можно снимать. И сразу, пока она не остыла, ее следует хорошенько посолить. Ну, при желании можно добавить и перца. Но я этого делать не буду. Шашлычок постоял, отлично промариновался. Теперь самое время им заняться. Уголь использую тот же, на котором готовили овощи. Самое то, что надо. Всегда в первую очередь готовьте овощи на сильном жаре, а уже следом отправляйте мясо. Первую минуту, где-то секунд 30-40, подождали. Белок свернулся и сразу же переворачиваем. То есть это будет видно. Вот видите? Сразу поставил. Все, можно переворачивать. Не ждите, пока зарумянится. Вот побелело, перевернули. Тем самым мы запечатываем весь сок внутри мяса. И точно так же еще раз. Видите, даже успевает зарумяниться. Примерно 10 минут прошло. Уже все практически готово. Сейчас уже будем снимать. Шашлычок по-грузински готов, друзья. Он просто сочится соком. Все очень ароматно, очень аппетитно. В принципе, вы и сами все можете наблюдать. Неконтролируемый процесс слюноотделения начат. Овощи тоже просто манят. Картофанчик по-деревенски, вы только посмотрите. Не, ну конечно, как можно не попробовать на камеру. Все прожарилось великолепно. Ну-ка. Грузины красавцы. Обалденный маринад, ребят. Категорически рекомендую к приготовлению. Просто бомба. В общем, осенний банкет у нас начинается, друзья. Готовьте и наслаждайтесь. Пока.